Друзья, всем привет! Сегодня у меня Кристина, и у меня хотела рассказать про свой опыт. Он у меня недавно был, тоже связанный с массажем. Такой был вебинар по телесно-ориентированной психотерапии. И вот там были тоже техники массажа какие-то, они не назывались как бы техниками массажа. Там была, по сути, работа с телом. Работа с телом для того, чтобы воздействовать на нашу психику. И я прям такую параллель яркую провела между телесно-ориентированным вот этим вот воздействием, да, воздействием на тело, которое оказывают в этом направлении психотерапия, и балийским массажем, который сейчас у меня есть как онлайн-урок. Это такая достаточно глубинная техника, направленная на расслабление нашего тела, направленная на расслабление наших мыслей и нашей психики. То есть работа с психикой через тело. Сравним балийский массаж с медитацией. Он сравним с таким глубоким погружением, расслаблением, погружением в расслабление, наверное, так. И вот на этом вебинаре были действительно достаточно простые техники работы с телом, которыми владеют очень многие мастера массажа. И эти техники очень все медленные были. И это в основном это палсинг был, и это была растяжка. И я сейчас покажу некоторые из них. Скорее всего, вы уже их видели. Но все это очень-очень выполняется настолько медленно, как я и люблю. Даже, наверное, еще медленнее. Для того, чтобы чувствовал клиент свое тело. И вот когда мы выполняем такую вот растяжку, как она называется, вытяжение, такая тракция. И вот мы можем около минуты выполнять эту растяжку и потом также медленно возвращаться. И были разные вопросы про то, что как же тяжело все-таки так работать, и нужно много сил, и тратишь много сил, много напряжения у мастера создается. На самом деле нет. Если правильно работать и работать телом, то никакого напряжения, дискомфортного мастер не будет ощущать. Я как раз обучаю этой технике работы с телом, не уставая. То есть на балийском массаже, в уроке балийского массажа она очень ярко представлена и очень все прям детально. Я объясняю, под каким углом воздействовать, как воздействовать и какие мышцы у мастера должны напрягаться при разных движениях. Что чувствуешь сейчас, Кристина? Вытяжение небольшое чувствуешь? Конечно, да. И так я медленно возвращаюсь. Некоторые тоже движения, как в гавайском массаже. В прошлых видео он у меня также представлен. Я была сама клиентом и обучалась на него. И тоже вот работа с телом, как такое смотреть, да, как диагностика, как не то, что это массаж и нужно нам разработать сустав у клиента, да, и чтобы как-то от чего-то вылечить. Здесь наоборот такая вот техника про то, чтобы посмотреть, насколько
подвижность развита. Можно там как-то приспосабливаться к этому, делать так, чтобы было удобнее. И смотреть, насколько клиент расслаблен. И уже можно тогда будет проводить параллель, насколько он расслаблен вообще ежедневно, расслаблен в своей жизни, насколько он сопротивляется сейчас, да, насколько он напряжен. По сути, так он сопротивляется и напряжен ежедневно. Ну и также покачивание, также это палсинг. И здесь нету каких-то особых условий, чтобы это начиналось со стоп. Это, в принципе, может начинаться с любой части тела. И тогда тоже смотреть, как в холистическом массаже, чувствуя тело клиента, чувствуя себя. Насколько тело подвижно, насколько клиент позволяет создавать вот эту вот амплитуду. Такое как убаюкивание. Ну и тоже все это очень медленно. Без напряжения. И самое важное, чтобы мастеру было удобно. Потому что если мастеру неудобно, это все транслируется на клиента, это все напряжение транслируется на тело клиента, следовательно, на его психику. И здесь говорить уже о том, что это какой-то релакс, отдых, не приходится. Здесь, наверное, приходится говорить о том, что о каком-то выдерживании того, что делает мастер. Ну, естественно, клиент это может не супер осознавать как-то. Ну, делают и делают, мастер напряженный, может, так и нужно. Ну, как обычно происходит в жизни, вроде так и нужно. Нам не нравится что-то, но как будто можно потерпеть. Вот здесь, конечно, не про это, и балийский массаж тоже не про то, чтобы терпеть. Поэтому, кто хочет научиться этой технике особой, переходите на мой сайт курса массажа Ольги Бугановой, читайте описание под этим видео. Всем пока!